Очередная поездка в лес. С собачкой гуляем. Приехали в лес. Сейчас вот эти осинки сухие поберем. Сушеные вон сзади стоят. Болотистая местность. Летом не заехать. Вымок весь. Вот зимой пока мерзло, вывозим. Снега уже много. Да, Бимка? Иди погуляй. Где? Пошли. Снега уже много. Снега вообще выше колена. Так вот залазим. Да? Снега очень много. Идет по самому пузовушке, ребят, по моему следу ходит. Вот эти вот сейчас сушонки заберем.